второй, да, это турист, довольно, я говорю, опытный офицер, и, что самое главное, то есть, он при, при должности, ну, скажем так, при майорском звании, он не ходил там, не сидел, не управлял где-то сдалека, а и шел впереди нас, то есть, он и шел с ним, сержант какой-то, если это разведдозор, то есть, он ходил сюда впереди, то есть, он никогда не прятался за спинами солдат, и его много кто знает у нас по полку. Все, кто с ним работал когда-то, о нем очень хорошего мнения. Но это очень достойный офицер. Ему дали орден за мужество. У него до этого был. Ему дали еще один. Но большинство считают, что он достойный звания Героя Украины. То есть просто как-то про него не особо. Ну, не особо себя рекламировал, скажем так. Не особо про него вспоминали. Но многую часть работы, чтобы не взяли. То есть этот аэропорт сделал он. Это однозначно. Были такие моменты, когда люди были ранены, им нужна была срочная медицинская помощь. В плане у нас был очень хороший доктор, очень многих людей подлатал, но нужна была именно хорошая там, аппаратура, я не знаю. То есть он со скаутом переодевались в гражданскую, брали гражданскую машину и вывезли в Донецк. Через, ну, не знаю, как они блокпосты объезжали. В сам Донецк лечили и забирали. То есть, насколько ну, они не брали никого, ни сержантов, никого, брали mm -hmm. больного, и ездили. При том, я говорю, коллектив тогда собрался очень хороший, там, очень хорошие люди. Быстро мы сдружились, и даже не, не, так долго зная друг друга, то есть прикрывали, и был ты уверен, что если тебя там ранят, или что-то, то тебя будет однозначно. То есть это было немаловажно, когда тебе говорят, иди сделай то. идешь со, сознанием знанием того, что тебя по-любому вытащат, тебя не бросят там. Если надо там сидеть, значит там нужно сидеть. То есть планета вот этого-то у нас проблем нет.